свете, а жил на белом свете Федот-стрелец, удалой молодец. Был Федот ни красавец, ни урод, ни румян, ни бледен, ни богат, ни беден, ни в парше, ни в парче, а так вообще. Служба у Федота — рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, Федоту спасибо. Гостей во дворце, как семян в огурце. Один из Швеции, другой из Греции, третий из Гавайи. И всем жрать подавай. Одному омаров, другому кальмаров, третьему сардин, а добытчик-то один. Как-то раз дают ему приказ: чуть свет поутру явиться ко двору. Царь на вид сморчок, башка с кулачок, а злобности вьем, а громадный объем. Смотрит на Федьку, как язвенник на редьку. На Федьке от страха намокла рубаха, в висках застучала, в пузе заурчала. Тут, как говорится, из сказки начало. Царь. К нам на утренний рассол прибыл аглицкий посол, а у нас в дому закуски полгорбушки да масол. Снаряжайся, братец, в путь, да съест снова нам добудь. Глухаря, аль куропатку, аль шо кого-нибудь. Не смогешь кого винить, я должен тебе казнить. Государственное дело, ты улавливаешь нить? Федот. Нечто я да не пойму, при моем-то приуму. Чай не лаптемщи хлебаю, соображаю, что к чему. Получается, на мне вся политика в стране. Не добуду куропатки беспременно быть в войне. Чтобы аглицкий посол с голодухи не был зол, головы не пожалею, обеспечу разносол. Слово царя тверже сухаря. Пошлет на медведя, пойдешь на медведя. А куда деваться? Надо, Федя. Или дичья рыба, или меч и дыба. Обошел Федот 100 лесов, 100 болот, да все зазря. Ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи, да и дело к ночи. Хоть с пустой сумой, а пора домой. Вдруг видит птица, лесная голубица. Сидит, не таится, ружья не боится. Федот. Вот несчастье, вот беда, дичи нету и следа. Подстрелю-ка голубицу, хаш какая да еда. А вообще-то говоря, голубей ругают зря. Голубь, ежели в подливке, не хуже их глухаря. Голубица. Ты, Федот, меня не трожь, пользы в этом не на грош. И кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин, а во мне какое мясо? Так не мясо, смех один. Федот. То ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян, то ли с царских и закон оглашен такой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Голубица. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Буду шить, стирать, варить, за обиды не корить, и играть тебе на скрипке, и клопов тебе морить. Федот. Что за притча, не пойму. Ладно, лезь ко мне в суму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Принес Федот горлинку к себе, значит, в горенку. Сидеть не весел, головушку повесил, и есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит, в раз башку отрубить. Сидеть Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу, лесную голубицу. Глядь, а средь горенки за место той горлинки стоит краснодевица, стройная, как деревце. Маруся. Здравствуй, Федя. Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся, я супружница твоя. Что молчишь, мил друг Федот, как воды набрамши в рот? Аль не тот на мне кокошник, аль наряд на мне не тот? Федот. На тебе, моя душа, век глядел бы, не дыша. Только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я ноне чуть заря на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря.
Хошь на дичь и не сезон, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, добуду, чай глухарь, а не бизон. Проходил я цельный день, а удачи хоть бы тень. Ни одной серьезной птицы, все сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за это дело мне оттяпает башку. А такой я ни к чему, ни на службе, ни в дому. Потому как весь мой смысл исключительно в уму. Маруся. Не кручинься и не хнычь. Будет стол и будет дичь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. А царь с послом уж сидят за столом. Рядом, ты глянь-ка, царевна да нянька. И все ждут от Феди обещанной снеди. Какая ж беседа без сытного обеда. А на столе пусто, морковь да капуста, укроп да петрушка. Вот и вся пирушка. Гость скучает, ботфорты качает, дырки на скатерти изучает. Царь серчает, не замечает, как Федьку по матери величает. Вдруг, как с неба, каравай хлеба, икры бодейка, тушеная индейка, стерляжьи уха, телячьи потроха и такой вот пищи названий до 1000, предакой снеди, как-нибудь беседе. Царь. Вызывает интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюкву? С кожурою, али без? Посол. Yes. Царь. Вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какаву? С сахарином, али без? Посол. Yes. Царь. Вызывает интерес и такой еще разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах, али без? Посол. Yes. Нянька. Постеснялся, хоть послаб, аль совсем башкой ослаб. Где бы что ни говорили, все одно сведет на баб. Царь. Ты опять свою дуду? Сдам вас строго, имей в виду. Я ж не просто балабоню, я ж политику веду. Девка Эван подросла, отоща, как полвесла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только надо пользы для, завлекать его не зля, делать тонкие намеки, не всерьез и издаля. Нянька. Да за энтого посла даже я бы не пошла. Так и зыркает подлюка, чтобы стебрить со стола. Он тебе все ест да ест, а меж тем все ест да ест. Отвернись, он пол России загланет в один присест. Царь. Али рот себе зашей, али выгоню в зашей. Ты и так мне распужала всех заморских атташей. Дави был гешпанский грант, уж и щеголь, уж и франт, в каждом ухе по бриллианту. Чем тебе не вариант? Ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гвоздь, а от этого у гостя политическая злость. Нянька. Как же помню, этот грант был пожрать большой талант. С головой влез в тарелку, аж заляпал жиром бант. Что у гранда не спроси, он как попка си да си, ну а сам все налегает на селедку и васи. Царь. Я за линию твою на корню тебе знаю. Я с тобой не шуткую, я серьезно говорю. Из Германии барон был хорош со всех сторон, так и тут не утерпела, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. Нянька. Да уж ентот твой барон был потрескать не дурен. Сунь его в воронью стаю, отберете у ворон. С виду гордой, я да я, а прожорлив как свинья. Дай солому, съест солому, чай чужая не своя. Царь. Ну, шпионка, дай-то срок, упеку тебе во строк. Так-то я мужик не злобный, но с вредителями строг. Вот ответь мне, слов не трать, где царевне мужа брать? Чай сама дурында видишь, женихов у ей не рать. Кабы здесь толпился полк, в пререканиях был бы толк. Но нет, хватай любого, будь он даже брянский волк. Царевна. Коли ты в России власть, так и правь Россией всласть, а в мою судьбу не суйси, и в любовь мою не влазь. В доме этих атташе по 100 штук на этаже. Мне от их одеколону аж не дышится уже. Царь.
Коль любовь и вправду зла, так полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот интерес сплавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна, только ты идешь вразрез. Царевна. Сколько б ты ни супил бровь, повторяю вновь и вновь, индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело, наконец, и дошло бы до колец, кабы вдруг меня сосватал твой Федотушка, стрелец. Царь. Цыц, дуреха, замолчи. Тесто место у печи. Ну-ка, марш себе светлицу и сольфеджию учи. А проклятого стрельца, наглеца и подлеца я плетьми да батагами в раз отважу от дворца. Был у царя генерал, он сведения собирал. Спрячет рожу в бороду и шасть по городу. Вынюхивает собака думающих инако. Подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики. Где чего услышит, в книжечку запишет. А всем в аккурат к царю на доклад. Царь. Что не весел, генерал? Али корью захворал? Али брагою опился, али в карты проиграл, али служба не мила, али армия мала, али в пушке обнаружил повреждению ствола. Докладай без всяких враг, почему на сердце мрак. Я желаю знать подробно, кто, куды, чего и как. Генерал. Был я дави у стрельца, у Федота удальца. Как узрел его супругу, так и брякнул с крыльца. Третий день, ей не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того, гляди, помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Царь. Обошел меня стрелец, а ведь знал, что я вдовец. Ну-ка, с мигом енту кралю мне доставить во дворец, а коварного стрельца сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле нашего крыльца. Генерал. Умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Как прознают, чья затея, в порошок тебе сотрут. Дерзкий нонче стал народ, не клади им пальца в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Царь. Ты у нас такой дурак по субботам, али как? Нечто я должен министру объяснять любой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. Ну, а я уж тут как тут, награжу тебе за труд. Кузнецам дано задание, орден завтра ему скуют. Цельный день генерал ум в кулак собирал. Все кумекал в поте лица, как избавиться от стрельца. Да в башке мысли от напряга скисли. Вспомнил на досуге о старой подруге, бабе Яге, костяной ноге. Схожу-ка к ней, она поумней. А та, сереть дубравы, собирает травы, варит всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла. Соскучилась в глуши без родственной души. Яга. Ты чего-то сам не свой, ни румяной, ни живой, али швед под Петербургом, али турок под Москвой. Съешь осиновой коры и взбодрись до поры, чай не химия какая, чай природные дары. В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От его из генералов ни один не помирал. Генерал. Полно, бабка, я не хвор. Отойдем-ка за бугор. Расшугай ежей и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только как? Башку срубить, так молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его сгубить? Яга.
Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет, туз бубновый, гроб сосновый, про стрельцам не дай ответ. Колен так ретив и скор, что с царем вступает в спор, пусть он завтра ему добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте вся страна. Ну, а коли не добудет, то добытчика вина. Генерал. Ай да бабка, ай да спец, вот и хлопотом конец. Хашвынай тебя из ступы да министром во дворец, но ни с немцем не лады, далеко ли до беды. А с тобой я готовый хаш разведку, хаш куды. За добро плачу добром, хошь куницей, хошь бобром, а не хошь могу монетой, златом, али серебром. Яга. Полно, голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь это не для денег, я ведь это для души. Будет новая беда, прямиком спеши сюда. Чай и мы в лесу не звери, чай поможем завсегда. Зовет царь стрельца, удалого молодца. И шо не дал задания, а уж сердит заранее. Руками сучить, ногами стучить, очами вращает, в общем, стращает. Уж так ему охота извести Федота, что аж прямо в костях ломота. Царь. Раздобудь к утру ковер, шитый золотом узор. Государственное дело. Расшибись, а будь добер, чтоб на нем была видна, как на карте вся страна, потому как мне с балкону нет обзору ни хрена. Не найдешь, чего хочу, на башку укорочу, передам тебе с рассветом прямо в лапы палачу. Пришел Федот домой от горя немой. Сел в уголок, глядит в потолок, ясные очи слезой заволок. Мани есть кличить, а он шею бычить, ничего не хочет, супится да хнычить. Маруся. Ты чего сердит, как еж? Ты чего не ешь, не пьешь? Али каша подгорела? Али студень нехорош? Федот. Да какая там еда? Царь лютует, прям беда. Нет на энтого злодея ни управа, ни суда. Раздобудь, кричит, ковер, шитый золотом узор, шириной во всю Россию, в 100 лесов и в 100 озер. Маруся. Не кручинься и не хнычь, пусть лютует старый хрыч. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич, Ефрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Наутро Федот у царских ворот пришел на прием, и ковер прием. Стоит, улыбается, стража не пугается. Царь удивился, аж икрой подавился. Злоба его точить, а показать не хочет. Делает взгляд, что вроде бы рад. Федот. Ты вчера спросил ковер? Ну так я его припер. Все согласно договору, и рисунок, и колер. Вся Россиюшка сполна на ковре отражена. Сей ковер тебе в подарок соткала моя жена. Царь. Ай да ухарь, ай да хват. На скольких же ты женат? Али ты сосватал сразу цельный ткацкий комбинат? У тебя, Федот, жена хашумна, да все же одна, а соткать такое за ночь их дивизии нужна. Федот. Аль ковер не тешит взор, аль не тот в ковре узор. Ну так я его в подмышку, да и кончен разговор. Чтоб не зря пропасть трудам, я купцам его продам. И пущай он из России уплывает в Амстердам. Царь. Мне бы греть тебе плетьми, 4 или 5, чтобы ты не изгалялся над серьезными людьми. Но поскольку я спокон чту порядок и закон, вот тебе пятак на водку и пошел отсюда вон. Зовет царь генерала, штырь ему взабрала. У царя рожа на свеклу похожа, а когда он красный, он на руку опасный. Бьет, зараза, не больше раза, но попадает не мимо глаза. И это генерал на себе проверял. Сначала сказки ходить в повязке. Царь. Ну, браток, каков итог? Обмешулился чуток. Только сей чуток потянет лет примерно на 5. Ты у нас широк в плечах, а башкой совсем зачах. Вот у Мишка и поправишь на казенных-то харчах. Генерал.
Упеки меня во строк на какой угодно срок, все одно сия наука не пойдет мне дурню впрок. Мне бы саблю да коня, да на линию огня, а дворцовые интрижки ента все не про меня. Царь, ты мне, ваша благородь, брось горячку-то пороть. Ты придумай, как без сабли нам Федота обороть. Ну, а будешь дураком, не ищи вины ни в ком. Я тебе начищу рыло лично ентим кулаком. Зря генерал руки потирал. Не вышло с налета погубить Федота. Опять у бедняги башка в напряге, а в башке слышка, ну хоть бы мыслишка. Думал, ничего не надумал. Как ни крутись, без еги не обойтись. Поперся опять в Дубраву искать на Федьку управу. Яга. Ты чего опять смурной? Что причиной, кто виной? Аль где шпанец гоношится, аль француз пошел войной? Вот из плесени кисель, чай не пробовал досель. Так и спей, и в раз забудешь про мирскую карусель. Он на вкус не так хорош, но зато сымает дрожь. Будешь к завтраму здоровой, если только не помрешь. Генерал. Я опять насчет стрельца. Нет беде моей конца. Оттого я и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж, подлец хитер, всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Хаш на вид он и простак, а башкой варить мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством так твою растак. Яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет, туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Так, ага. Вот что вызнала яга. Пусть он сыщет вам оленя, чтобы золото рога. Обыщи весь белый свет, таковых в природе нет. Энто я тебе, голуба, говорю, как краевед. Зовет царь стрельца, удалого молодца. Не успел наш Федот утереть с рожи пот, а у царя-злодея новая затея. Царь бурлит от затеи, а Федька потей. В общем, жизнь у Федьки хуже горькой редьки. Царь. Ну-ка, сбрось хандру и лень, и в дорогу сей же день. Государственные дела, позарез нужен олень. Коли ты царю слуга, подь за горы за луга, и сыщи мне там оленя, чтобы золото рога. Не гунди и не перечь, а поди и обеспечь, а не то в момент узнаешь, как башка слетает с плеч. Пришел Федот домой, сопли бахромой, сел перед лучиной в обнимку с кручиной. Жена красавица на шею бросается, а он к жене не прикасается. Сидеть, плачить, горюить, значит. Маруся. Ты чего глядишь сычом? Аль кручинишься об чем? Аль в солянке мало соли, аль бифштекс недоперчен. Федот, да какой уж там обед. Царь замучил, спасу нет. Поутру опять придется перед ним держать ответ. И этот царь лютей врага снова шлет меня в бега. Отыщи кричить оленя, чтобы золото рога. Маруся. Не кручинься и не хнычь. Есть печали и опричь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляется два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Чуть свет Федот у царевых ворот. Пришел на прием, и олень прием. У царя от гнева закололо слева. Раздавил бы гниду, но не кажет виду. Сидеть, зевает, злобу скрывает. Федот. Чай заждался? Добрый день. Глянь в окно, когда не лень. Ты заказывал оленя? Ну так вот тебе, олень. И заметь, рога наем так и пыхают огнем. От него без всякой лампы по ночам светло, как днем. Царь. Тех оленей ты не ври. Нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери, в самом Багдаде их от силы штуки 3. А теперь прикинь, солдат, где Москва, а где Багдад. Али ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Федот. Ну даешь, ядрёна вошь. И олень тебе не гош. А вчера смытарил душу, вынь оленя да положь.
Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там нынче у власти, то-то парень будет рад. Царь, ты мне, Федька, ента брось, аль с башкою будешь врозь. Я твои намеки вижу, исключительно насквозь. Ну да ладно, за престиж разве черта не простишь. Вот тебе пятак на водку и катись куда хотишь. Вызывает царь генерала, аж прямо из-под одеяла. Генерал в панике, ищет подштаники, понимает, зовут не на пряники. Царь на троне сидит, на весь мир сердит, черный от злости, как ворон на погости. Царь, сколь не бился ты, милок, не попал Федот в селок. Об тебе уже составлен официальный некролог. Только надо решить, как верней тебе решить. Оглаушить канделябром, аль подушкой сдушить. Генерал. Оплошал я, государь. Вот тебе сабля, хочешь вдарь. Только больше тем Федотом мне мозги не скипидарь. Что дурак, не обессудь. У меня иная суть. Мне куда-нибудь в атаку, аль на штурм куда-нибудь. Царь, ты с мечом-то боевой. Только вот чего усвой. Побеждать Федота надо не мечом, а головой. Ну, а будешь так же скор, как ты был до интих пор, я тебе, коровья морда, сам пристрою под топор. Наш дурак снова ум напряг. А и было того ума невеликие закрома. Думал, ничего не надумал. Свистнул псов ораву и киев в Дубраву. Увидала та генерала, сиганула аж до Урала. Да, опомнилась и вернулась. Как бы хуже не обернулась. Яга. Ты чего-то не в себе. Он и прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй заячий помет. Он ядреный, он проймет. И куды целебней меду, хоть по вкусу и не мед. Он на вкус хотя и крут, и с его бывает мрут, но какие выживают, те до старости живут. Генерал. Ты мне, бабка, не крути. Ты изыскивай пути. Ты придумай, как Федота до могилы довести. Сколь не билась ты, яга, а не вышло нифига. Раздобыл Федот оленя драгоценные рога. Ты башку себе продуй, да потщательней колдуй. Наш стрелец, как оказалось, не такой уж обалдуй. Яга. Вообще-то я хитра, в смысле подлости нутра. Но чего это мне сегодня не колдует с утра? Все и колит, и болит, и в груди огнем палит. Я давно подозреваю у себя энцефалит. Ой, чего это худо мне. Слышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дело, я вообще на бюллетне. Генерал. Захворала? Не беда. Съешь лягушку из пруда. Нет надежнее медицины, чем природная среда. И морочить мне мозги, даже думать не моги. Лучше всю свою подлючесть на работу напряги. А полезешь на рожон, выну саблю из ножон. Ты, хаша мне и подруга, а порядок быть должен. Яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет, туз бубновой, гроб сосновой, про стрельца мне дай ответ. Пусть Федот проявить прыть, пусть сумеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Ну, Федот, теперь держись. Дело верное, кажись. Вот уж янтова задания ты не выполнишь ни в жизнь. Зовет царь стрельца, удалого молодца. Опять поручение государственного значения. Да когда же кончится это мучение? А меж тем сказки далеко до развязки. Царь, исхитрись ко мне добыть то, чего не может быть. Запиши себе название, чтобы в спешке не забыть. А не выполнишь к утру, в порошок тебя сотру, потому как твой характер мне давно не по нутру. Так что нечего губы дуть, а давай скорее в путь. Государственные дела. Ты ухватываешь суть?
Пришел Федот домой, жутче смерти самой. Бел, как мел, лицом занемел. Сел у окна, в глазах пелена. Кинулась Маня, а он ноль внимания. Будешь в печали, коли смерть за плечами. Маруся. Ну-ка, душу мне излей. Отчего ты, черта, злей? Аль в салате по-милански не хватает трюфелей? Федот. Я твое, Марусь, меню исключительно ценю. Только жизнь мою, Маруся, загубили на корню. Что мне делать, как мне быть, как беду мою избыть? Приказал мне царь доставить то, чего не может быть. Маруся. Не печалься и не хнычь, стоит только кинуть клич. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляется два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Пауза. Молодцы. Извиняемся, хозяйка, ента дело не про нас. Кабы схемку, аль чертеж, мы б затеяли вертеж. Ну а так ищи сколь хочешь, черта лысого найдешь. Где искать и как добыть то, чего не может быть? Ведь его ж на свете нету, сколько землю не копыть. Маруся. Не взыщимил, друг Федот, невелик с меня доход. Знать судьба тебе, любимой, самому идти в поход. За границей не блуди, в чистоте себе блюди, в разговоры не мешайся и знакомств не заводи. Избегай пустых морок, избегай кривых дорог, думай больше о здоровье, ешь сметану и творог. Федот. Ты, Марусь, того не трусь. Образуется, Марусь. Сполню царское задание и целехоньким вернусь. Без меня не унывай, чаще фикус поливай. Хошь играй на балалайке, хошь на пяльцах вышивай. Ну, а сунется такой, кто нарушит твой покой, мне тебе учить не надо, сковородка под рукой. Ушел Федот в заморский поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит наш хитрец к царю во дворец, доложить, что стрельцу конец. Уж и дырку для ордена просверлил Толстомордина. Царь. Хороша ль, плоха ли весть? Докладай мне все как есть. Лучше горькая, но правда, чем приятная, но лесть. Только если эта весть снова будет, не бог весть. Ты за эдакую правду лет на 10 можешь сесть. Генерал. Докладаю. Чуть заря, Федька поднял якоря. Слава богу, отвязались от его, от упыря. Вот пущай он паразит по морям и ягозит. Нам с тобою, енту харю, больше видеть не грозит. Царь. Ну-ка, снянька, под сюды. Принимайся за труды. Рви из темечка волосьи те, которые седы. А какие не седы, те расчасывай в ряды. Да полегше гребешком-то, у меня там не сады, нянька. Чё ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет? У тебя ж тут каждый волос надо ставить на учет. И на кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчине, извиняюсь, грош цена. Царь. Хаш волосьев я лишен, а жениться я должен. Шах персидской, тоже лысый, а имеет 40 жен. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Нечто я в интимном смысле и одну не потяну. Ненька. Да кушах это, видать, есть и силушка, и стать. А тебе, сверчок ты дохлый, с-под короны не видать. У тебя в твои лета сила все ж таки не та. Поберег бы ты здоровье, ведь тебе уж больше 100. Царь. Ну и шо больше 100? Лишь бы кровь была густа. А говорят, люби покорный все буквально возраста. Так что, нянька, хошь не хошь, а и я надела гош. Коли все любви покорные, так и я покорный тоже. Нянька. Ты, дружок, из тех мужей, шо безвреднее ужей. Ягозять,
Они кусают, не сказать и шо хужей. Чтоб чужую бабу скрасть, надо ж пыл иметь и страсть. А твоя сейчас задача на кладбище не попасть. Царь генералу: ну, а ты чего молчишь, да медальками бренчишь? Аль не видишь, как поганють государственный престиж? Нянька гнет меня в дугу, а министр не гугу. Ты у нас по обороне, вот и дай отпор врагу. Генерал: так ведь бабе-то суды про мужчин всегда худы. Ты в себе не сумлевайся. Ты любовник хашкуды. Гордый профиль, твердый шаг. Со спины так чистый шаг. Только сдвинь корону на бок, чтоб не висло на ушах. Царь няньки: вот министр мне не враг. Все как есть, сказал, без враг. А ведь он мужик не глупый, не гляди, что он дурак. От тебя же один бедлам, стыд царю, конфуз послам. Я давно интересуюсь, ты не засланный к нам? Не шпионь и не вреди, а осмелись, гляди, разговор у нас с тобою будет крупный впереди. Едет царь к Мане оказывать внимание. Сам в карете сидеть, деколоном смердить. За царем свита, напудрено, завита, за свитую сундук, казинаки и фундук. Все честь по чести. Едет царь к невесте. Царь: по заданию царя Федька отбыл за моря. В общем, я его отседа сплавил, проще говоря. Чтоб не бедствовать одной, становись моей женой. А чего? Мужик я видный и на ласку заводной. Маруся: не успел еще Федот шагу сделать от ворот, а уж вороны слетелись на Федотов огород. Царь: ты мне, девка, не дури. Предлагают, так бери. Чек тебе не каждый вечер ходят вдовы и цари. Сей же час, я говорю, собирайся к алтарю. Очумела от восторга, да кнюхни на шатырю. Маруся: ты уж лучше, государь, за другими приударь. Мне ж забота ждать Федота, да глядеть на календарь. Царь: полно, девка, слухи врут. Ждать стрельца напрасный труд. Он в каком-нибудь Гонконге жрет какой-нибудь грейпфрут. Ты сама, дуреха, взвесь. Он-то там, а ты-то здесь. Нет топереча Федота. Был Федот, да вышел весь. Маруся: хошь секи меня бичом, хошь руби меня мечом, все одно твоей супругой я не стану нипочем. Царь: ты, Марусь, меня не зли, и конфликт со мной не дли. Мне на медни из Парижу гильотину привезли. В свете сказанного мной становись моей женой. У меня и тоже нервы, я и тоже не стальной. Маруся: уходи, постылый, прочь, и в мужья себя не прочь. Не уйдешь, так я могу и сковородкою помочь. Царь: но котя что у дверей, в кандалы ее скорей. И он то шо и шо за мода сковородками в царей. Вот помайся в тюрьме и поправишься в уме. Сколь ты, девка, не кабенься, а поженимся к зиме. Маруся: изловить меня, балда, много надо труда. До свидания, друг мой ситный. Может, свидимся когда. Маруся превращается в голубицу и улетает. Проплавал Федот без малого год. Ел халву, ел хурму, а свое держал в уму. Чудес в мире, как мух в сортире, а нужного чуда не видать покуда. Тревожится Федот, время-то идет. Решил без истерики съезжу до Америки. Плывет Федот средь бескрайних вод, впереди закат, позади восход. Вдруг средь похода спортилась погода. Не было напасти, и на тебе. Здрасте, корабль хрясь
и распался на части. Стихла гроза, открыл Федот глаза, лежит на волне, невредимый вполне. Видеть островок, торчит как поплавок. Добрался до берега, думал Америка. Вынул карту, сверю-ка, а нет, не Америка, а остров Буян, будь он окаян. Может, в карте какой изъян? Сидеть, Федот, и каять, в обстановку вникаете. Федот. Сколь по прихоти царя я не плавал за моря, не видал паршивее места, откровенно говоря. Ну и остров, прям тоска, сплошь из камня и песка. И доколь хватает глазу ни речушки, ни леска. Да оно бы не беда, кабы здесь была еда. Окажись тут лебеда бы, так сошла бы лебеда. Голос. Кто охочий до еды, пусть пожалует сюды. У меня еды навалом, у меня ее пуды. Вот, к примеру, получи прямо с печки калачи. Вот жаркое из индейки, вот компот из алычи, вот колбасы, вот сыры, вот полцентнера икры, вот карибские омары, вот донские осетры. Появляются столы с явствами. Федот. Это что за чудеса? Это что за голоса? Тут и спрятаться-то негде. Океан до небеса. Окажи, хозяин, честь. Покажись, каков ты есть. Неприлично как-то гостю в одиночку пить да есть. Чай на острове твоем веселей скучать вдвоем. Где картишки раскидаем, где по чарочке нальем. Голос. Я бы рад, да мой портрет для меня и то секрет. Сам порой сумлеваюсь, то ли есть я, то ли нет. У меня забот не счесть. Есть еда, да нечем есть. Есть табак, да нечем нюхать. Есть скамья, да нечем сесть. Так устал за 1000 лет, что не в радость белый свет. Думал было удавиться, так опять же шеи нет. Федот. Ай да встреча. Стало быть, я сумел тебе добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Чем тоскуй да хандря, жизнь расходовать зазря. Может, сплаваешь со мною до российского царя? Прогуляйся, освежись, с белым светом подружись. Что за жизнь без приключений? Просто ужасть, а не жизнь. Голос. Я полезных перспектив никогда не супротив. Я готов хоть к пчелам в улей, лишь бы только в коллектив. Дай приказ и хоть куды, хоть на добычу руды. Буду вкалывать за даром, без питья и без еды. Я к любому делу гош, я в любые двери вхож. Я тебе что хошь достану, хошь подкованную вошь. Федот. Вошь оно, конечно, что ж. Вошь оно неплохо тоже. Но на ентой насекомой далеко не уплывешь. Раздобудь мне лучше флот. Али лодку, али плот, раз уж ты такой искусный в этом деле полиглот. Нам к утру, часам к 5 надо быть уже в пути, потому как нас в России заждались уже, поди. А царь меж тем не теряет времени, принимает посла людоедского племени. Лондон и Парижи смазали лыжи, царю остались послы пожиже. Царь перед послом так и скачет козлом, мол, вот тебе дочка, бери ее и точка. Знать дела уж совсем худы, раз дошло до такой беды. Ну да ладно, бывает и хуже. Лишь бы девка была при муже. Царь. Добрый день, веселый час. Рады видеть вас у нас. Very good. Салам алейкум. Бонасера. Вас издаст. Кто вы родом? Сколь вам лет? Вы женаты, али нет? Не хотите ли с нашей фройлен покалякать тет-а-тет? Нянька. Перед кем ты, старый бес, тут разводишь политес? Твой посол, я извиняюсь, 3-й день как с пальмы слез. Будь наем хотя бы картуз, не такой бы был конфуз. А наем же из одежи ничего, помимо бус. Царь. Ты шпионка, это факт. Что не брякнешь, все не в такт. Ты ж со всею за границей мне порушила контакт. Я годами жду гонцов, а она их из сенцов.
За кого ж тогда царевну отдавать в конце концов? Нянька. Ты взгляни ему в лицо. Уши врозь, в носу кольцо, да и кожа вся рябая, как кукушкино яйцо. Даже я, чего скрывать, не легла бы с ним в кровать. Так неужто нашу девку за такого отдавать? Царь. Коли шансы на нуле, ищут злато и в зале. Девка тоже, в смысле рожи, далеко не крем-брюле. Ей сойдет теперь любой, хаш горбатой, хаш рябой, потому как и рябые к нам не ломятся гурьбой. Нянька. Да ведь он из диких мест. О, гляди, чего он ест. Помнишь вазу из топазу слопал Ирод? Вот те крест. Кабы он просил злодей лососины да груздей, так ведь жрет, чего попало, от фарфору до гвоздей. Царь. Что не просить, он в гостях. Все неси ему в гостях. Чай у нас нехватки нету ни в фарфоре, ни в гвоздях. Коль лосось ему претит, пусть он жрет, чего хотит. Ты подсунь ему на пробу колчедан и апатит. Нянька. Да послы им, дай хаш яд. На халяву все съедят. Может, он и безопасный, но пущай за им следят. Ты скажи ему, как тесть. Жри, мол, все, но знай, мол, честь, потому как он в запале и супругу может съесть. Царевна. Чтоб с таким да выйти в свет, ну уж дудки. Ну уж нет, он и так-то неказистый, да кишо и людоед. Да пущай он троглодит, всю меня озолотит. Никакой ответной страсти он во мне не возбудит. Царь. Ты посла-то отзови, да побудь с ним визави, а обтерпись маленько, там дойдете до любви. Клиента троглодит, твою внешность разглядит, он навеки потеряет к людоедству аппетит. Царевна. Сколь, папаша, ты не ной, право выбора за мной. Отравлюся, а не стану людоедовой женой. А вот ежели придет с предложением Федот, для меня из кандидатов этот будет самый тот. Царь. Зарядила, как удот, что ни слова, то Федот. А кроме Федота нету ни печали, ни забот. Твой Федот теперь на дне, в океанской глубине, и поскольку утонувший не нуждается в жене. Царевна. Коли так оно и есть, я отказываюсь есть. Вот тебе, моя папаша, политическая месть. Вот не стану есть икру, как обычно, по ведру, и на почве истощения захвораю и помру. Царь. Где ни плюнь, куда ни ткни, от министров до родни, все сплошные вольнодумцы, все вредители одни. Ну и жизнь аж в горле ком, нет сочувствия ни в ком. Вот сыщу лесок поглуше и устроюсь лесником. Год прошел, другой идет, воротился домой Федот. А дома-то и нет, торчит один скелет, балки да стропила, да кругом крапива, а под карнизом, комочком сизым, свернулась птица, лесная голубица. Федот. Ну-ка, женушка, давай, стол для мужа накрывай. Доставай мне из духовки порумяньший каравай. Наливай ядреных щей, пожирней да погущей. Я Кощея стал тощея от заморских овощей. В цельном доме никого, кроме ветра одного. Подозрительное дело. Не случилось ли чего? Голубица превращается в Марусю. Маруся. С возвращением, Федот. Долго ж длился твой поход. Аль забыл свою Марусю, что не ехал цельный год. За границей-то поди, развлечений, пруд пруди. Приглядел, небось, подружку, да пригрелся на груди. Федот. Повидал я белый свет, Жозефин и Генриет, но таких, как ты, красавиц, среди их, Маруся, нет. А ходил я за моря,
Хаши долго, да не зря. Сполнил все ж таки задание хитроумного царя. Маруся. Кабы ведал ты, Федот, на кого ты тратишь пот, так и шагу бы не сделал от родимых-то ворот. Ты уехал, он срамной стал ухаживать за мной. Уговаривал охальник стать егойною женой. Федот. Да неужто? Ах, злодей! Вот и верь теперь в людей. Вот и стой за честь мундира, вот за службу и радей. Ну да ладно, я ему растолкую, что к чему. Я его до самых пяток распишу под хохлому. Хватит делать дураков из российских мужиков. Мне терять теперь нечего, кроме собственных оков. Осерчал Федот, созвал честной народ. Решили соседи пособить Феде. Фрол взял кол, Устин взял дрын, Игнат взял ухват, Егор взял топор, и все за Федотом к царевым воротам. Навстречу им генерал, черт бы его подрал, подскочил бочком, посверкал зрачком, произвел догляд и к царю на доклад. Генерал. Там собрался у ворот ентот, как его, народ. В общем, дело принимает социальный оборот. А всему виной Федот, янто он мутить народ, подбивает население учинить переворот. Царь. Ну, а ты у нас на кой? С острой саблей такой. Мы ж зато тебе и держим, чтоб берег царев покой. А после дождя в четверг дам еще медальку сверх. Только ты уж постарайся, чтоб народ мне не сверх. Генерал. Ишь, медаль, большая честь. У меня наград не счесть. Весь обвешанный, как елка, на спине и то их 6. Охранять тебе от бед мне теперь резону нет. Ты за собственную подлость сам должен держать ответ. Дурила и сдурил, а как заговорил. Хоть и злится царь, а попробуй вдарь. Не такое время, чтобы бить в теме. Вышел царь на крыльцо, сделал строгое лицо, а на площади народу вся Россия на лицо. Царь. Это как же, вашу мать, извиняюсь, понимать? Мы ж не Франция какая, чтобы смуту подымать. Кто хотить на Колыму, выходи по одному. Там у вас момент наступит просветления в уму. Федот. Что касается ума, он светлёхонек весьма. Слава богу, отличаем незабудку от дерьма. Ты по что меня скорей отослал за 100 морей? Не за тем ли, чтоб жениться на супружнице моей? Царь. Янта, где же ты, злодей, набрался таких идей, чтоб кляпать, чего попало, на порядочных людей? Да к лицу ли, янта, мне приставать к твоей жене? Вот и шли вас, обормотов, в заграничные турне. Федот. Ты не больно-то серчай. Мы к тебе чай не на чай. Ну а будешь гоношиться, съезжу в рыло невзначай. А тебе, подлеце, слава аж в Череповце. Ты всему народу в душу наплевал в моем лице. Царь. Зря ты, Федя. Для меня мой народ, моя родня. Я без мысли об народе не могу прожить и дня. Утром мажу бутерброд, сразу мысль, а как народ? И икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. Ночью стану у окна и стою всю ночь без сна. Все волнуюсь об России, как там бедная она. А виновник генерал, интриган и аморал. Ента он, коровья морда, честь царева обморал. Пусть он выйдет, где он там? Я сейчас ему задам. Я сорву с его медальку, да медалькой по мордам. Генерал. Что вы, братцы, я ж за вас потерял в атаке глаз. Нечто я, когда посмею, супротив народных масс. Оправдаю, отслужу, отстрадаю, отсижу. К угнетающей верхушке больше не принадлежу.
А виновница его нет опасней врага. Перед ней сам Горыныч, так не змей, а мелюзга. Но как где ты, ягоза? Погляди людям в глаза. Лично я не удержусь, а врежу с саблей 2 раза. Яга. А я фольклорный элемент, у меня есть документ. Я вообще могу отседа улететь в любой момент. За жарули, за пургу все бронять меня коргу. А во мне вреда не больше, чем в ромашке на лугу. Ну, случайно, ну, шутя, сбилась с верного путя. Так ведь я дитя природы, хаж дурное, но дитя. Коль судить, так тех 2 соучастников моих, ента я по виду нечисть, а по сути чище их. Федот. Ну и ушлый вы народ, аж на отрабь берет. Всяк другого мнить уродом, несмотря что сам урод. Хаш вообще российский люд на расправу и не люд, но придется мне, ребята, учинить над вами суд. Царь. Пощади меня, стрелец. Я мерзавец, я подлец. Я сошлю себе в Воронеж, я сошлю себе в Елец. Только не на Магадан, ента мне не по годам. Я пока туда доеду, опасаюсь дуба дам. Генерал. Сознаю свою вину, меру, степень, глубину. И прошу меня направить на текущую войну. Нет войны, я все приму. Ссылку, каторгу, тюрьму. Но желательно в июле и желательно в Крыму. Яга. А куда ж меня, вдову? Разве только что в Хиву? Я и так уж на отшибе, дальше некуда живу. Мне для отдыха души подошли бы тетюши. Там, в смысле медицины, травы больно хороши. Федот. Мы посадим вас в бадью, кинем в море и адью. Обойдетесь и бадьёю, не давать же вам ладью. И неси вас океан, аж на остров, на Буян. Ну, а что мне одичали, вот вам личный мой баян. Правда, он, моя вина, не играет ни хрена, но какая-никакая, а культура вам нужна. Царевна. Что касается царя, пусть он едет за моря. Мне его иные проблемы глубоко до фонаря. Он, наказанный судьбой за коварство и разбой. И он, упырь проклятый, разлучал меня с тобой. Слава богу, наконец, узурпатору конец, и теперь мы можем смело отправляться под венец. Федот. Я бы рад, да мне в дому 2 супруги ни к чему. Обратись на эту тему к неженатому кому. Нянька. Ты никак сошел с ума. Рыбка в сеть плывет сама. Чай не всем такое счастье достается сдарма. Али думаешь, за ней мало бегает парней? В ейном списке кандидатов есть ребята и не дурней. Все с волнением в крови ждут царевниной любви. Конкуренция такая, прям хожду там их трави. Дави сватались чуть свет разом турок, грек и швед. Да к спорогу получили отрицательный ответ. А уж нищему стрельцу спеси вовсе не к лицу. Забирай, дурак, царевну и тащи ее к венцу. Федот. Я не турок и не грек. Я семейный человек. И с женой моей Марусей не расстанусь и вовек. Царевна. Стало быть, тебе не вмочь горю девичью помочь. Но ведь я еще покаместь как-никак царева дочь. Коли я не получу от тебе чего хочу, ты отправишься отседа прямо в лапы к палачу. Нянька. Где ты, ох и горяча, но не сыщешь палача. Он, кады папаню свергли, тут же задал стрекача. Нам-то перемей в виду, надо быть с толпой в ладу. Деспотизм сейчас не в моде, демократия в ходу. Уезжала б ты отсель в этот, как его, Бруссель. Раз такая происходит, извиняюсь, карусель. Ты прости ее, Федот. У ее в уму разброд, у ее от книжек мысли стали задом наперед. Начиталась Дюма, вот и сбрендила с ума. Перебесится маленько, успокоится сама. Федот. Брось, царевна, не грусти, и маслами не хрусти.
Что любовь у нас не вышла, ты зато меня прости. Но поскольку я в долгу оставаться не могу, я тебе в твоем несчастье, как сумею, помогу. Я от Тулы до Торжка все обшарю до вершка, хоть со дна тебе морского, а добуду женишка. Царевна: я согласна, только все ж не любой мне будет гош. Я хочу такого мужа на тебе, чтоб был похож. Будь он швец там, али жнец, лекарь, пекарь, аль кузнец, у меня одно условие: пусть он будет твой близнец. Федот: я твою, дружок, мечту обязательно учту. Хаж такие экземпляры все в России на счету. Что касается ума, дубликатов мне нема. Впрочем, энто, я надеюсь, ты заметила сама. Ну, да слово молодца, все ж не жиже холодца. Раз уж я пообещался, раздобуду близнеца. А теперь, честной народ, вынь-ка рожи из бород. Чай у нас не панихида, а совсем наоборот. Нам теперь не слезы лить, песни петь, да меды пить. Ну-ка, стань передо мною, то, чего не может быть. Голос: я давно уж тут стою, у крылечка на краю. Жду, пока ты закончишь совещанию свою. Федот: угости, честной народ, от заморских-то щедрот. Чая не таковской пищи отродясь не брали в рот. Предложи им наяву самаркандскую халву, и турецкую фисташку, и персидскую айву. Ставь на скатерть все подряд: шоколад и мармелад, и голландскую грудинку, и чухонский сервелат. Не забудь швейцарский сыр, тот, который весь из дыр. Закати нам пир на славу, каковых не видел мир. Ну, а коль попросит кто, брашки граммов эдак 100. Ничего, сегодня можно. Слава Богу, есть за что. Был я на том перу, ел зернистую икру. Проф ел плов, Филат ел салат, Устин ел галантин, а Федот Стрелец ел соленый огурец. А как съел он огурец, тут и сказки конец. А что сказка дурна, то рассказчика вина. Изловить бы дурака, да отвесить тумака, а нельзя никак. Ведь рассказчик-то дурак. А у нас спокон веков нет суда на дураков.